Друзі, я вас вітаю всіх на каналі. Зараз з'явилася така хвилинка, коли світло є. Я можу зняти якийсь відос по зборку мопеда Карпати, тому що в сараї темновато освіщення виносить мені це все хозяйство на двір теж, як то не улыбається В общем, будемо збирати як є на поверхности от скотча, который использовался при покраске. Тут такая шайба ну и вверх. Она не килирована такая довольно хорошо смотрится. Так, наша задача поставить вилку. тут два таких подшипника. Сейчас будем смазывать. Такая смазка. Погано. ще тільки поняття якою стороною його туди ставить, це було б хорошо. Вот одна плоская, а другая такая. Ну, сейчас подъемся. набираем сюда. Пока отложим всю детальку. Если у нас подшипник вращается таким образом, так понятно, что они. Значит, а так оно должно быть. Плоской частью вверх. Ну, тут трудно понять. Сейчас подаемся посамить. по самой выемке как же оно должно седать так, раз тут выпуклость кстати, надо смазать Если выпуклость, значит, другой стороной. Значит, подшипник должен слегать, по-видимому, вот так. на выпуклую часть. Так он, наверное, не ляжет. Да, так он не ляжет. Значит, вот так. А вся часть идет внутрь. Так, он хорошо лега. Хорошо положим смазку сюда. уже разбираться оно не будет, это точно. Так, резьбу промазать. Так, и что у нас получается, если мы таким макаром Заводим вилку сюда. Ну, вроде сюда ничего. Так, теперь понять, той подшипник. По-моему, тоже он идет. Сейчас я покажу, как. Зараз я покажу як. Так, хорошо. Цією частью більшою вниз. таким макаром. Все. Зараз воно добре. Я не знаю, як воно стояло до цього времени. Мені просто не хочеться зараз передивляти це відео. Это я разбирал. Тут довольно богато резьбы отруби. Мене удивляє, що немає контрагайки. Це, звісно, не дуже. Дві яка-то бути контрагайка, істен. Бачиї немає. Ще ніякої гайки нема. А як же траверс укріпить? Осталось дві деталі. Тут должна бути яка то гайка ще зверху, це точно. проволочно. Так, ладно, мы сейчас поставим. саму траверсу так траверса есть Но еже надо чем-то закрепить. А чем її закрепить? Це большой вопрос. Значит должна быть якась то гайка. Яка де то потерялась? Сейчас буду пошукаю, ще може щось найду. так я знайшов Запчасть. Тут, оказывается, ставится эта пластина. Я шукал шайбу. И она служит шайбой. А тут наверное, такую пластиковую выреза прокладочку. Хотя ей можно было бы видны поставить. Чтобы она втянула вот тут вниз. Он будет как контрагайка. Вот хорошо будет. И теперь гаечка вот такая. Контрагайка. Так, пока не затягиваем. Сейчас надо забирать руль. быть Ставятся такие стаканчики, ну тут уже самоделка, кто-то выпиливал. Я надеюсь, что я в принципе правильно роблю. Теперь у нас педоруль. Может быть, лучше зажать. Так зажать. Надо хотя бы наживить. Оно ее вывернено. На каждом болту четверка. Хотя бы так. А так, подожди. Тоже не так. так оно должно быть. Леха Муха, мне неудобно будет закручивать. Закрутить надо. Сейчас просто вставлю вот так болты. будем закручивать угу. ну, вроде ничего тогда нормально вращается хорошо буду отпускаться в любом случае можно и подтянуть и Ничего, нормально. конечно, было бы какую-то наставку. ничего ну, тогда. Хорошо. Ставится тут такой колпачок. А теперь можно забрать часть руля. То есть ставится так. Ставиться отак. Я вже розказував, що в мене був дуже давно мопед. Я його подарив своєму товаришу. Ну як-то тоді був молодий, не заморачувався, сів і поїхав що там у ньому було, як він був устроєн. робы и їде, їде. Ну, а це впоследствии коли мені пришлось його збирати. довольно оказалась интересна система сборки Не думал я, конечно. Что тут сколько всего надо сделать. Короткие болты я дивлюсь. Их даже вообще не хватает. Один единственный хороший болт. единственный длинный болт. Все остальные. Не очень. Я боюсь, я бы мне не пришлось еще покупать болтик. Оставить шайбу гравер. Тут и вообще ее не хватает. Не, ну это конечно не разговор. все херня дело может длиннее болты его надо хорошо втягивать они просто тупо короткие просто одна капелька Не. Nee. Не. Nee. Ничего я не сделаю. идти в магазин. В магазин же тоже. Я уже неделю хожу. Каже, он уже свет вырубает. Каже, мелочь не торгуем. Пока я включать свет уже конец рабочего дня. Так что примерно так. Ну ладно, принцип понятен. Я пока оставлю. Дальше сюда поставится спидометр. Ну, а потом уже буду крепить крыло. Пока на всем я видео закончу. Вот я собирался. Амортизатори? Тоже вони викручені Ну, щось підберемо Ребята, збірка не так-то просто йде. Кажеться. Що вроді би. Що там там опіде? Хренушки. Тут скільки всього треба. Що мама не горю, як кажуть. Ну, на сегодня пока все. До новой сборки.